Всем привет! Возникла проблема у меня, с которой столкнулся уже, когда было обледенение. А сейчас, после вчерашнего, видимо, дождя прокатился. Втулка, в общем, уже, точнее говоря, та часть, которую называют орех, по-моему, где собачки находятся, то есть там собачки запали, видимо, и не выходят. Возможно, просто из-за грязи. И получается, что в мастерской говорят, что тоже невозможно это сделать, не обслуживают. Начали говорить про шарики, но мне показалось, что мастер не совсем в курсе того, что есть втулки на промо-подшипниках, где шариков нет. Когда я ему это сказал, я понял, что так оно и есть, то есть он не знает. И отказался от ремонта. Что сейчас делать? Мне сейчас до работы еще километров эдак 8. Пипец. Пойду в ближайший какой-нибудь сервис. Это был сервис Welcome. С чем могу себя только поздравить. Приятная прогулка пешком, предстоит. В таком вот стиле примерно. Ладно, все, всем спасибо, всем пока. Всем привет. Сегодня решил рассказать о своем горе. И оно связано с моим транспортным средством. У меня последнее колесо, которое еще ездило нормально, перестало работать, перестали собачки, барабан, то есть накрылась пружинка, скорее всего, потому что это произошло внезапно. Вдруг раз сначала пропустила, а потом раз и все. И сейчас зацепляется только, видимо, когда собачка в нижнем положении, барабане под собственным весом, опускается и зацепляется. То есть пружинки нет. Заехал в мастерскую. Там не было. Ну, был сломан сломник. И ничего сделать не смогли. Я еду в режиме самоката сейчас. Опустил седло низко. И толкаюсь ногой. Периодически покручивая педали в надежде, что зацепится собачка за барабан и велосипед, и педали не будут вращаться в холостую, а велосипед поедет. Но не получается. Так, это делаю 2-3 толчка. И потом начинаю медленно, так, как будто у меня нормально работает велосипед, вращать педали. С расчетом, что собачка попадет на зубчатку барабана. Раза 3 такое происходило. Но это очень редко происходит. Поэтому так можно и очень долго ехать. Я практически почти доехал. Вот уже Калиновка впереди. Сначала будет спуск, сейчас вот начинается спуск, и можно ехать, что хорошо. Потом будет подъем, заберусь пешком. То есть остался последний километр. То есть я уже съездил на работу. После того, как посетил 2 мастерские, и везде мне вилками, например, мастер вышел откуда-то из-за гудка и сказал, что, говорит, когда я им снял, говорю, у меня трещотки в барабане не цепляются за зубчатку.
Он говорит, ну там надо, говорит, шарики, наверное, перебирать и все. Я говорю, у меня промподшипники. Он, ну, судя по тому, что он с трудом понимал, что я ему объясняю, и начал говорить про шарики, которые вообще к собачкам отношения не имеют, то я понял, что он просто не умеет. В силу отсутствия опыта, навыков никаких. То есть ему там на вид, наверное, лет 17 мастера. И в других местах тоже мне помочь не смогли. И тогда я возле Уршу, напротив оперного театра, там есть велопарковка, а мне надо было заехать еще в МТС-банк, отвезти документацию. И вот я отвез документацию и поставил на парковку велосипедов. А дальше поехал на общественном транспорте, посмотрел на Google Maps, включил режим прокладки маршрута, навигации, как это сказать, на общественном транспорте. Очень мне понравилось, как там очень интуитивно, понятно, удобно, все сделано. Тут же нашел свои, где остановка, где какие виды транспорта, как ехать. То есть, ну, добрался уже после работы, забрал велосипед и вот пытаюсь ехать. Но бесполезно. Уже почти доехал. Еду я уже часа 4, 3,5, где-то так. Ну ладно, сегодня радует, что хорошая погода. Сегодня, вчера был ливень вечером и было 8 градусов. А сейчас уже, наверное, градусов 16. Сухо, ветерок свежий, чистый воздух. В общем, всем спасибо за внимание. Всем пока, катайтесь на велосипедах.